И всем привет, ребят, с вами Кит Клав. Сегодня у нас на тему идет, ну, допустим, животные. Да, они вам нравятся, и сегодня с этим у меня тоже были большие проблемы. Например, сегодня я пошел гулять с другом, и мы увидели котенка белого. И никак не оторвались. Мы с ним гуляли, потом взяли из магазина коробку, мы его накормили и положили туда. Потом он забрался на дерево, и мой друг чуть не упал с дерева, достал его, а я его поймал, потому что он упал. Ну, не друг упал, конечно, кот спрыгнул. Так, вот такая ситуация у нас произошла. И сегодня я снимаю первый раз свое видео. Зарегистрировался я на YouTube. Сегодня какое? 3? Да, нет, сегодня 3 сентября 2016 года. Мне 12 лет. Вот, мне 12 лет, и сегодня я снимаю первый раз. Ну ладно, всем пока, подписывайтесь на канал Kid Club. И сегодня я выбрал только эту тематику. В следующий раз я выберу какую-нибудь другую. Ставьте лайк, подписывайтесь на канал. Всем пока!